Объект номер СКП-1555. Класс объекта Евклид. Особые условия содержания. Область в радиусе 80 км вокруг СКП-1555 объявлена заповедником живой природы согласно Акту США о видах, находящихся под угрозой исчезновения, в связи с тем, что данная область является одним из немногих сохранившихся ареалов обитания полевой мыши Робертсона. Описание. СКП-1555 является комплексом неизвестного предназначения и происхождения, сооруженным в тоннелях Безымянной горы в национальном парке. Судя по всему, комплекс занимает почти всю внутреннюю часть горы и простирается ниже уровня моря на неопределенную глубину. Сейсмические исследования и сканирование под поверхностным радиолокатором принесли некоторые успехи в плане очерчивания границ комплекса. Однако известно, что планировка внутренних помещений объекта подвержена изменениям, хотя и в строго определенных областях. Имеется вход, но попытки разведать объект окончились неудачей и привели к гибели одного агента организации, агент Харрис, одной мобильной оперативной группы в полном составе. МОК Эпсилон-12 комплексное соединение, смотри протокол звукозаписи и телеметрии Эпсилон-12 1555 и сотрудников класса D. Выдержки из наблюдений МОК Гамма-29 с 2004 года по настоящее время, отсортировано по дате события. Снаряд длиной примерно 5 метров, выпустил ровно 200 мышей. Снаряд, сделанный из черного дерева, выпустил 5 мышей и не распался. Снаряд летел по прямой, а не по параболической траектории. Отслеживался радаром, пока не вылетел за орбиту Марса, после чего пропал с экранов. Снаряда не было. 10 мышей вылетели из трубы и разлетелись по долине. В снаряде было 10 мышиных скелетов. Объект выстрелил ракетным снарядом. Тот приземлился на 4 километра дальше обычного. На трубе появилось огромное устройство бесшумной стрельбы. Согласно показаниям свидетелей, выстрел был значительно тише обычного. Снаряд был вытолкнут из трубы сжатым воздухом. Упал рядом с трубой и исторг одну мышь. В снаряде вместо мышей находилась спутанная масса биполярных PNP-транзисторов. Трансформация ствола создала дульное сужение. В снаряде были найдены остатки примерно 8 мышей, сдавленные до неузнаваемости. 48 снарядов, выпущенных очередью. В каждом находилось по 3 мыши. Цельнолитый резиновый снаряд после падения не разложился. Из снаряда вместо мышей вышел хлор в виде газа. В полете снаряд выпустил 5 оперенных снарядов меньшего размера. В каждом находилось по одной мыши. Вместо снаряда вылетел стальной двутавр. Снаряд врезался в землю и погрузился в нее под углом на неопределенную глубину. Попытки измерить глубину радаром и лазерным дальномером результатов не дали. Объект выстрелил 5 раз, но ни одного снаряда не вылетело. Ствол объекта втянулся в гору за 2 суток, еще через сутки выстрелил и вернулся в исходное положение. В снаряде было 9 мышей. Упал обычный снаряд, но мыши исторгались без перерыва 3 часа подряд. В связи с плотностью мышиного потока установить точное число особей не представляется возможным.